Звук для любителей игры Тока-Бока. Покажи своего персонажа. Покажи дом, в котором ты живешь. Покажи своих домашних питомцев. Покажи свое самое любимое место в доме. Покажи, с кем ты живешь. Покажи свой телефон. Покажи свою самую любимую одежду. Покажи свою лучшую подругу или лучшего друга. Покажи свою любимую еду и свой любимый напиток. Покажи свою самую любимую локацию и свой любимый набор в дизайнере домов. Теперь покажи локацию, в которую чаще всего ходишь, и локацию, которую считаешь бессмысленной.